Так, ребят, всем привет! Сегодня я зашел в эту игру и нашел какой-то город. Интересно, что это за город? Ну, выглядит заброшенный. Кровь на полу. Что это вообще такое? Ой, ребята, что со мной? Ребят, где я? Это что за клетка? Заперта на замок? В смысле, блядь, заперта? А где ключ? Тут должен быть ключ. Вот отметка я нашел. Это что за место? Я же где с бабушкой ехал. Оказался здесь. Тупая ворона. Что тут в ящиках? Нож. О, круто, у меня вся оборона. Сейчас я дам тому, кто затащил меня в эту клетку. Сейчас ему как ножиком. Блин, а вдруг он сильнее меня. Ладно. Видимо, ножичек нам нужен для другого. Да, так я и думал. Но чего этот ключ? Ладно. Ладно, потом разберемся. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. А тебе какое Ну, дело? вроде все на месте. Все на месте? Вот это меня радует, А куда ты пошел? Ладно, пойду я. Куда? А ты даже мне завтрак не принесешь? Нафига тебе завтрак? И так уже весь обтолстел. А, я понял, меня маньяк взял в плен. Я тебя взял в плен, чтобы закончить твою жизнь. А, блин, это ж маньяк, он никогда не кончит. Что за шум? Ты опять пытаешься сбежать? Здесь шкафчики. Сука, валим отсюда. Так, да, блядь, короче, не до этого сейчас. Нужно притвориться, что ничего не было. Хотя тут ничего не было. Все на месте, парень, все на месте. Ты, главное, не кипишуй. Ты что-то здесь делал? Ты пытался сбежать? Так, ладно. У тебя смешной пердак. А, ну вроде следов нет. Он не пытался сбежать. Куракести! Так, давайте все обдумаем логически. Здесь электрощиток. Ты что там в щитке ладишь моем? Звонок, который нам мешает открыть дверь. Не трогай мой звонок! Я его специально со школы стащил! То есть к звонку. Ну, с электрощитком к звонку. Значит, в этом щитке есть рубильник. Не трогай рубильник! Включает сигнализацию. А этот ключ-ручка, походу, от щитка. Да, вот я умный. Тревога! Игрок отключил рубильник! Сигнализация отключена. Вот это да. Прикиньте, ребята, я отключил сигнализацию. Ну все, теперь маньяк меня никогда не услышит. Так ты еще и сломал этот рубильник? Даже если я пукну на чердаке. О, эта лампочка, походу, прекрасно мне на чердаке. И все, света есть, пошли шмотать. Так, что у нас тут? Клетка. Правда, в ней никого нет. Странно. А я думаю, это будет маленький чинечек. Так, а это кто? Что это за маска олень из будущего? Чего? Что-то у маньяка какой-то странный чердак. У него тут еще олени из будущего водят. Что меня... Олени из будущего водятся. Не, ну то, что у него тут олени, блядь, из будущего,
водится. Это ладно. А вот то, что у него записка, блядь. Как же меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался еще и до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоносок не нажал. Это про меня! Ах ты, гад! Так, где тут вилы? Блин, почему я не могу их взять, сука? Ладно, когда я сбегу, я еще возьму вилы и понадираю тебе в жопу. Жопу твою, блядь, грязную. Думаешь, у тебя это получится, Говорить мальчик? про меня такое. Ну и что разбрасывали твои игрушки по всему двору? Ну кто фигней в детстве не маялся? А теперь я еще и добрался до твоих кассет. Так ты же их располовинил на части. Мне тоже интересно музыку слушать. Просто я видел, тут у тебя магнитофон есть. Вот он здесь лежит. Правда, он какой-то маленький. А почему для него кассеты используются? А тебе это надо знать? Кассеты Ты используются так только мне для все кассеты магнитофона, располовинил. а не радиоплеера. А не музыкального плеера. Кассеты используются только для магнитофона. Ну, возможно, там маленькая кассета, да. Так, это что значит на полке повыше? Что это значит на полке повыше? Так, все разгадаем, давайте. Тут на полке повыше. Там было написано на полке повыше кассеты. А тут полка повыше. Даже с табуреткой я до этой полки не достану. Так. Здесь стоит стул. Мы выходим из сарая. Берем стул. Ставим его сюда. Подожди. Вот я умный. Так вот, где полка повыше. Ну да, серьезно, она очень высокая. Я бы до нее даже на табуретке не смог добраться. Ну, стул мне в этом прекрасно помог. Так, что у нас там? Включаем. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были... Чего? Я не стрелю. Чего ты? Сам ты сумасшедший псих. Про меня такое говорить. Это дебильная кассета. Как ее выключить? Как ее выключить? Как ее выключить? Как ее выключить? Да как ее выключить? Сука, выключайся! Сука! Блядь, режет уши! Заткнись! Наконец-то! Я больше никогда в жизни не буду включать эту хрень. Он говорит про меня, что сумасшедший псих. Да еще и оскорбил меня. Вот ты реально гад. Вот я не гад. Хотя про меня так маньяк писал. Так, ладно, что у нас тут еще? Чемодан есть закрытый. Елочные игрушки. Зачем ему праздновать Новый год? Он же маньяк.
А что он Деду Морозу говорил? Типа он что, убивал людей, садил их в клетку, а потом мучил до смерти? Надо было написать заявление Деду Морозу. То есть надо было написать записку Деду Морозу. А на этого маньяка в полицию заявление написать. Его бы посадили. А я бы избавил Деда Мороза, себя и всех людей, и вообще весь мир от этого маньяка. Но жаль, у меня это не получится. Не получится избавить, но зато у меня получится сбежать. Так, и что нам этот закрытый чемодан дает? Я вообще ничего не понимаю. А что тут делать надо, а? Ну что-то еще есть на этом чердаке? Что, больше ничего нет? Там есть хотя бы какой-то гаечный ключ, чтобы открыть эту решетку. Блин, его что-то нет. Блин, а где его искать-то? Его все равно нигде нет. Этого гаечного ключа, блин. Где же он может быть? 43,25. Сколько это будет? Папа, ты папа не донес. Лет. Ты 68, да? Да, спасибо. 68, все. Максимка, папе надо выйти. Ладно, короче, одну бутылочку взять этого, да? Бренди кола. А вторую пиво. Зай, ну а как мне это сделать, если Максим мне не дает это? Максим, папе надо сходить в магазин, сын. Сына, мне надо в магазин сходить. Да блин, что там надо сделать, а? Короче, ребят, мне тут сова прошептала, что ключик был на этой книжке. Нифига себе, как я не догадался. Ну я же знаю. Маньяк использует... Маньяк прячет этот ключ либо в аптечке, либо он прячет его вот тут. Но сегодня он его запрятал на книжке. Вот это какой он хитрый. Хорошо, что мне сова сообщила об этом. Сова молодец. Включаем свет. Там вот он. Да-да-да. Смотрим пароль. В 804. Ну, короче, ребят, для меня это недолго, а для вас вообще 1 секунда. Тут у нас деревянная рукоятка. О, круто! Теперь у меня есть битокрынь.
Теперь могу понадавать по заднице этому маньяку. Она для этого нужна. Так, ну нам нужно включить свет кладовой, потому что маньяк, наверное, заметит. Что мы еще не убрали? Так, ну вроде все убрали. Отлично. Пошли ломать. Никакого черта она не лает. Все нормально, все нормально. Это она просто жрать хочет. Она просто кушать захотела. Пожалуйста, не злись, маньяк. Все нормально, все хорошо. Только не злись. Кстати, а ты чего сегодня такой хитрый, а? Почему ты ключ от сарая спрятал на книге? На самом секретном месте. Я даже там не увидел. Возле музыкального плеера или видеоплеера. Ты чё так сложно прятаешь? Я не нашел. Маньяк, когда я сбегу, мы потом поговорим. Я сбегу, ты потом ко мне придешь домой, мы поговорим с тобой. Почему именно туда спрятал? Нет, потому что я до этого места совсем бы не догадался. Никак. Знаешь, тут ключ в ящике, и типа он до нашего ящика синего, а в ящиком синие плоскогубцы. Чтобы открыть этот шкафчик. А в шкафчике лежит ручка для этого ящика красного. Да, вот это я умный, она реально там. Ну, сейчас нам надо, главное, замести следы. Тем более убрать, поставить эту метлу на место. А то нас маньяк найдет. И нам конец. Да, конечно, ребята, у меня немного странный голос. Ну, я люблю так. Или вообще захотел. Сейчас, подождите, ребят, мне нужно кое-что сделать. Так. Ты ничего не замечаешь? Что так? Ну, вроде все на месте. Ну, короче, ребят, мне нужно кое-что сделать. Подождите, пожалуйста. Все, ребята, я все сделал. Теперь мы можем отправляться к ручке. Ой, там была бабочка у меня в клетке. Хорошо, что клетку закрыл. Блин, в клетке дырки. За мной бабочка летает. Сука, в сарай. Сука, блядь, в сарай. Фух. Сука, даже тут меня эти бабочки преследуют. Ну, в принципе, я знаю уже. Ключ. Это, погодите. Это какой ключ? Это же ключ от чемодана на чердаке. Вот это поворот. Мы, получается, сейчас пойдем
Икру? Вот это мне повезло. Короче, нужно запереть на чердаке маньяка. Я понял. Ребята. Короче, нам надо вызвать маньяка. Типа попасться собаки. Маньяк нас слышит. Потом он заходит сюда вот. Потом поднимается на чердак. И мы с веревкой из этого чемодана выходим. Закрываем дверь и привязываем ее веревкой, чтобы он не смог открыть дверь. Ну и, конечно же, убегаем. И все, мы пройдем игру. Так, а как мы мимо маньяка пробежим? Он же нас сразу поймает. Так, ну сначала нужно достать веревку. А, это еще не веревка, это еще магнит. Типа... А где веревка? Веревка что? Вы хотите сказать? В колодце? Без рукоятки не поднять. А где я рукоятку эту найду для колодца? Ну ее там невозможно найти. Да блин, где она? Сука! Ну, ладно, сейчас я, ребят, у совы... Ребят, короче, мне сова прошептала, что... штопор находится в вазе. Ну, не веревка, а штопор. Значит... Значит, рукоятка в бочке. Ой. А я ничего не делал, тут ничего нет. Ну вроде все на месте. Ну, отлично. Блин, опять эта бабочка. Сука, как я мимо сейчас нее пройду? Он уходит себе. Все, блядь, выбегаем, сука. Ух. А, блядь, сука, она за мной летит. Сука. Ай, эта бабочка даже страшнее маньяка. Про маньяка даже можно не говорить. Он вообще хитрец. Это ж надо было додуматься спрятать веревочку в колодце. Ну это вообще нормально. В колодце веревочка. Серьезно? Вот это да. Я еще такого не ожидал. Так, ну что там у нас? Веревка, похоже. Да нет, веревка не там. Тут смазка. А значит, веревка за этой клеткой. А я вообще нормальный или нет, а? В клетку ложить, блядь, веревку. Это гениально или нет? Что-то он сегодня вообще все по-другому сделал. Ну точно не как в тот раз.
уже другой. А, так нам нужно сначала попасться собаке. Так. А мы все следы убрали? Точно? Все прям все? Все при все? Так, ну, вроде все. Отлично. Можно попадаться собаке. Но погодите, мы свет выключили. Привет, собака! Блять, сука! Блять, сука! Я так очкую. Надеюсь, он меня не поймает. Ребят, сейчас будет самый ответственный момент. Готовьтесь. Он заходит на чердак, и мы его запираем. Так. Марка, мыло взял для бритья и куда хочешь. Хочешь себе помыться, на. А пахнет? Не, возьми, дай маме. Понюхай. Да, мы сбежали от него. Ага. Нет, не открою я тебе дверь. Пошел нафиг. Я из-за тебя столько времени потратил, тварь. Да. И мы потратили на это 30 часов 8 секунд. Поэтому было долго. Зачем надо раньше съебаться, да? Ну что ж, ребят, сегодня у нас был момент эпический. Ну, довольно эпический. Ну, потому что, блядь, этот дебильный маньячело сделал, сука, все наоборот. Я даже до этого не догадался. Не, ну вообще нормально или нет? Ладно, всем пока.